Всем привет! Видео решил записать, так как на форуме там появились отзывы про амортизаторы. Сегодня такой обильный отзыв. Люди в принципе не писали, там спрашивали. То есть все активно начали ставить вот эти вот. Ну, они у дилеров в продаже появились. Кто-то их в Питере покупает. Как бы вот, что интересно, все ожидают абсолютно разного, как оказалось. Не знаю, откуда кто что берет, какой эффект ждет, вау там не вау. Но не знаю, откуда это началось. В принципе, я старался аккуратно высказываться по их работе. Мне-то они лично нравятся, меня все устраивает, но все моменты объяснял ранее. То есть там видео были, в которых я говорил, что они дают вам комфорт на скорости там от 40-50 км в час по пересеченке. Но это не означает, что они позволят вам проезжать 20-сантиметровые такие ямы крутые, перескакивать бревна. То есть об этом тоже говорилось, что чудес-то не бывает. То есть они работают вот по пересеченке хорошо. А всякие промойные там канавы глубокие и бревна, то есть я говорил, что все равно все это жестко очень проходит. Так, кстати, на форуме меня там забанили на неделю за плохое поведение. Так что видео там скиньте кто-нибудь, кто увидит. Пока будем так общаться. Неделю сижу. Так, сейчас кратенько так, завтра все подробно покажу. То есть основное, стуки-бряки идут из ШС, из посадочных, на раме, на рычагах. То есть у вас складываются все вот эти микролюфты. Даже новый ШС, там есть у меня, покажу. Тоже с люфтами, пока это ставите, вы все не видите. Потом все это брякает. То есть я специально все это слушал. Где пробой, где не пробой. Стуков, в принципе, в этих ничего там страшного нету. Завтра все подробненько покажу, объясню. Биение в руль. Ну, это как бы амортизатор не прямая причина, но косвенно влияет. То есть тоже там объясню. Они-то по идее ни при чем. Так что так, завтра я выкачу его, покажу все эти люфты. Расскажу, что где звенит. Еще раз попытаюсь объяснить, для чего их стоит менять или не стоит их вообще менять. Вот я говорю, люди как-то покупают, чего-то ждут, а результаты этого не получают. И расстраиваются немного. Амортизаторы, то есть если начинали на них кататься, то есть не я один, там их комплектов 5 было. По-моему, так. То есть и на заводе их обкатывали. Само собой, там материала больше всего от меня было. Поэтому еще раз его объясню. Кто принимает решение о покупке, исходя из моих каких-то там постов, видео. Еще раз подробно объясню. Видео будет долгое, нудное. Поэтому снимать надо долго. Завтра сниму. Досмотрят его не все. Кто внимательно не хочет смотреть, лучше не смотреть. Но постараюсь объяснить с первого раза, что почему происходит. Чего от них ждать и прочее. Все, на сегодня пока так.